Анна Михайловна проснулась, как всегда, в 6:30. Серый октябрьский свет едва пробивался через тюлевые занавески, а за окном уже слышался привычный гул утреннего города. Она тихо поднялась с кровати, стараясь не разбудить мужа, хотя знала, Виктор все равно проснется через 10 минут и начнет ворчать о том, что кофе слишком слабый, а яичница пережаренная. 53 года. 30 лет замужества. 2 взрослых детей, которые давно живут своими семьями. И каждый день как под копирку. «Анечка, почему так рано встаешь?» Сонно пробормотала она сама себе, повторяя фразу, которую когда-то, очень давно, говорил ей Виктор. Тогда это звучало ласково. Теперь он просто молчал по утрам, погруженный в свой телефон и недовольство миром. Она вышла на кухню, включила чайник и посмотрела в окно. Во дворе мама с ребенком торопливо шла в сторону детского сада. Женщина что-то весело говорила малышу, тот смеялся и подпрыгивал. Анна улыбнулась. Как хорошо, когда люди радуются жизни. «Опять эта соседка орет со своим отпрыском», — проворчал Виктор, появляясь на кухне в мятой пижаме. «Нормальные люди в такую рань детей не водят». Анна повернулась к мужу. Когда-то он был красивым молодым человеком с добрыми глазами. Сейчас перед ней стоял уставший мужчина с вечно недовольным выражением лица. «Может, она просто спешит на работу?» — мягко предположила она. Уважаемые зрители, пожалуйста, поддержите нас лайком, подпишитесь на канал и оставьте комментарий. Будет очень приятно, если вы напишете, из какого города или страны вы нас смотрите. «Да что ты их защищаешь? Все нормальные люди живут тихо, а эти...» Виктор махнул рукой и уткнулся в телефон. Анна поставила перед ним чашку кофе и тарелку с завтраком. Он даже не поднял глаз. «Сегодня поеду к Лене», — сказала она. «Внучку посмотрю». «Ага», — буркнул Виктор. «Опять по родственникам таскаться. Дома дел не впроворот». А она... Анна не стала дослушивать. Она знала эту песню наизусть. 30 лет одно и то же. Она помыла посуду, переоделась и вышла из дома. На улице было прохладно, но солнечно. Анна глубоко вдохнула свежий воздух и почувствовала, как что-то внутри нее встрепенулось. Как давно она не обращала внимания на погоду, на небо, на то, как красиво желтеют листья на деревьях. Обычно она ездила к дочери на автобусе, но сегодня автобус долго не приходил. Анна решила взять такси, редкое для нее решение. Виктор всегда говорил, что такси — это трата денег, что общественный транспорт ничем не хуже. «Доброе утро», — сказал водитель, когда Анна села в машину. Голос был теплый, приятный. «Куда поедем?» Анна назвала адрес и посмотрела на мужчину в зеркало заднего вида. Ему было лет 50, с добрыми морщинками у глаз и открытой улыбкой. «Прекрасная сегодня погода, правда?» — продолжил он, аккуратно выруливая в поток. «Такой золотой день. Осень — мое любимое время года». Анна удивилась. Когда в последний раз кто-то с ней просто разговаривал, не жаловался, не критиковал, а просто общался? «Да, красиво», — тихо согласилась она. «А знаете, что я заметил?» Водитель остановился на светофоре и обернулся. Люди перестали замечать красоту вокруг. Все торопятся, хмурятся, а вокруг столько прекрасного. Вот посмотрите, какие деревья. Каждый листочек — как произведение искусства. Анна проследила его взгляд. Действительно, деревья были потрясающие, золотые, багряные, с переливами оттенков, которые она давно не замечала.
«Меня зовут Алексей», — сказал водитель. «А вас, если не секрет?» «Анна Михайловна», — представилась она. «Очень приятно. Едете к родственникам?» «К дочери. Внучку хочу повидать». «О, как замечательно!» — искренне обрадовался Алексей. «Внуки — это такое счастье. У меня тоже есть внучка, Машенька. Ей 5 лет. Такая умничка, все время что-то рассказывает, вопросы задает. Дети, они как солнышко в жизни, правда?» Анна кивнула. «Да, ее внучка Соня тоже была солнышком. 8-летняя девочка с огромными глазами и бесконечными «почему?». «А знаете, Анна Михайловна, — продолжил Алексей, — я вот уже 10 лет таксую и каждый день встречаю разных людей. И знаете, что я понял? Каждый человек интересен по-своему. У каждого своя история, свои радости и печали. Иногда люди рассказывают мне такие вещи». Он задумчиво покачал головой. «Чувствую себя иногда как священник, которому исповедуются». «А вам не тяжело?» — неожиданно для себя спросила Анна. «Слушать чужие проблемы?» «Знаете, нет. Наоборот. Когда человек поделился чем-то, ему становится легче. А мне приятно, что доверились. Это ведь большая честь, когда тебе доверяют». Анна смотрела на этого удивительного человека и чувствовала, как что-то теплое разливается у нее в груди. Когда в последний раз кто-то говорил с ней так, заинтересованно, искренне? «А у вас семья есть?» — спросила она. Алексей помолчал немного. «Есть жена», — тихо сказал он. «Только мы сейчас переживаем трудные времена. Понимаете, люди иногда так сильно отдаляются друг от друга, что, кажется, живут в разных мирах. Она видит в жизни одно, я — другое. Она постоянно чем-то недовольна, все ее раздражает, а я стараюсь радоваться каждому дню». Анна замерла. Эти слова словно описывали ее собственную жизнь, только наоборот. «Я стараюсь понять ее», — продолжал Алексей. «Может, у нее какие-то свои причины для недовольства. Но знаете, иногда так тяжело, когда рядом с тобой человек, который не видит ничего хорошего в мире. А вы пытались поговорить с ней?» — осторожно спросила Анна. «Пытался. Много раз. Но она не слышит. Или не хочет слышать». Алексей вздохнул. «Извините, не хотел вас грузить своими проблемами. Просто вы такая отзывчивая. С вами легко говорить». Анна почувствовала, как у нее защипало глаза. Отзывчивая. Когда в последний раз кто-то называл ее так? «Не извиняйтесь», — тихо сказала она. Я понимаю вас». Они ехали дальше в молчании, но это было не неловкое молчание, а какое-то очень понимающее, теплое. «А вы знаете, — вдруг сказал Алексей, — я верю, что все в жизни не случайно. Вот мы с вами встретились сегодня, поговорили. Может, это знак какой-то? Может, нам обоим нужно было услышать, что мы не одиноки в своих чувствах?» Анна посмотрела на него в зеркало заднего вида. Их глаза встретились, и она увидела в них такое понимание, такую доброту, что сердце ее сжалось. «Приехали», — мягко сказал Алексей, останавливаясь у дома дочери. «Анна Михайловна, спасибо вам за разговор. Давно я так не разговаривал по душам». «И вам спасибо», — прошептала Анна. За все». Она расплатилась и вышла из машины. Алексей опустил стекло. «Анна Михайловна, желаю вам прекрасного дня. И помните, вы замечательный человек». Машина уехала, а Анна стояла на тротуаре и смотрела ей вслед. В груди у нее что-то трепетало, как будто проснулась после долгого сна.
«Мама!» Лена встретила ее на пороге с объятиями. «Как ты добралась? Что-то сияешь сегодня?» Анна удивилась. «Сияет? Она?» «На такси ехала», — сказала она. «Водитель такой. Интересный попался». «Соня!» — крикнула Лена вглубь квартиры. «Бабуля приехала!» 8-летняя внучка влетела в прихожую, как ураган. «Бабуля! А я сегодня в школе стихотворение рассказывала. Про осень. А еще мы рисовали листики, и Мария Ивановна сказала, что у меня самые красивые получились». Анна обняла внучку и вдруг поймала себя на мысли: какая же она солнечная. Точно так же, как говорил таксист. За обедом Лена рассказывала о работе, о планах на выходные, о том, как Соня учится играть на пианино. Анна слушала и думала: какая у меня хорошая дочь, как она радуется жизни. «Мам, а как папа?» — спросила Лена. «Как всегда», — машинально ответила Анна, и вдруг осеклась. «Как всегда? Это как? Недовольный? Ворчащий?» «А знаешь, мам...» — Лена наклонилась к ней. «Я давно хотела сказать, ты в последнее время какая-то грустная. Все в порядке у вас с папой?» Анна посмотрела на дочь. Умные, заботливые глаза. Когда же она стала такой взрослой? «Все хорошо, дочка», — сказала она. «Просто, знаешь, годы. Устаешь от быта. Но сама понимала, дело не в годах и не в быте. Дело в том, что она вдруг увидела свою жизнь со стороны. Вечером, когда Анна вернулась домой, Виктор сидел в своем кресле перед телевизором. «Ну что, нагулялась?» — проворчал он, не отрывая глаз от экрана. «Ужин готовить будешь или как?» Анна посмотрела на мужа и вдруг ясно представила, как бы отреагировал на этот вопрос Алексей. Наверное, сначала спросил бы, как дела у дочери, как внучка, не устала ли она, а потом предложил бы помочь с ужином. «Приготовлю», — тихо сказала она. За ужином Анна попыталась рассказать мужу о внучке, о том, как Соня выучила новое стихотворение. «Ага», — кивнул Виктор, продолжая есть. «А вообще, Лена избаловала ребенка. В наше время дети не так себя вели». «Да какая же она избалованная», — удивилась Анна. «Она такая умничка, такая...» «Все дети сейчас избалованные», — отрезал Виктор. «И родители их не воспитывают. Вот раньше была дисциплина». Анна замолчала. Она вспомнила, как светились глаза Алексея, когда он говорил о своей внучке. Никакой критики, никакого осуждения, только любовь и восхищение. В ту ночь Анна долго не могла заснуть. Она лежала рядом с мужем, который тихо храпел, и думала о прошедшем дне, о теплом голосе таксиста, о его словах про то, что каждый человек интересен, о том, как он назвал ее отзывчивой. Когда в последний раз Виктор говорил ей что-то хорошее, когда хвалил, когда интересовался ее мнением. Анна попыталась вспомнить и поняла, что не может. Не то чтобы он был плохим мужем, нет, он не пил, не изменял, зарабатывал деньги. Но он словно не видел в ней человека. Она была просто частью быта, как мебель. А ведь когда-то было по-другому. В молодости Виктор был другим. Или она просто не замечала, привыкла, смирилась. Следующие дни Анна стала замечать то, на что раньше не обращала внимания. Как Виктор реагирует на ее слова, как он относится к людям, как видит мир. В магазине пожилая женщина случайно задела его тележкой. «Извините, пожалуйста», — растерянно сказала она. «Надо смотреть, куда идете», — резко ответил Виктор. «Людей калечите». Анна посмотрела на испуганное лицо женщины и почувствовала стыд. Она подошла к ней. «Все в порядке, не переживайте. Ничего не случилось». «Спасибо вам, дорогая», — благодарно сказала женщина. «Какая вы добрая».
По дороге домой Виктор ворчал. «Чего ты ее утешала? Пусть учится аккуратнее ходить». «Она же не специально», — тихо сказала Анна. «Да что ты их всех защищаешь?» — раздраженно отмахнулся муж. Анна вспомнила слова Алексея. «Каждый человек интересен по-своему». Той женщине, наверное, было неловко. Может, у нее болят руки, поэтому она не справилась с тележкой. А может, она расстроена чем-то. Но Виктор этого не видел, не хотел видеть. Вечером позвонил сын Миша. «Мам, как дела?» — спросил он. «Что нового?» Анна обрадовалась. Миша всегда был внимательным сыном. «Все хорошо, сынок. А у вас как?» «Да нормально. Слушай, мам, мы с Катей думаем на дачу в выходные поехать. Может, присоединишься? Там сейчас такая красота. Листопад, воздух чистый». «О, не начинай!» — крикнул из кресла Виктор. «Какая дача в такую погоду? Простудиться только!» Анна прикрыла трубку рукой. «Тише, я с Мишей разговариваю». «Что там папа ворчит?» — засмеялся сын. «Да так, про дачу. Знаешь его?» «Мам, а ты приезжай. Без папы. Отдохнешь, подышишь воздухом. Катя пирогов напечет». Анна задумалась. Когда она в последний раз была на даче? Когда последний раз дышала лесным воздухом, слушала тишину? «А знаешь, может, и правда приеду», — неожиданно для себя сказала она. После разговора с сыном Виктор долго высказывал свое недовольство. Совсем ума лишилась. В такую погоду по дачам таскаться. А дома дел полно. И вообще, что это за мода? Жены отдельно от мужей отдыхают. Но Анна уже не слушала. Она представляла себе осенний лес, желтые листья, тишину. И вдруг поняла, она поедет, обязательно поедет. В субботу утром она собрала небольшую сумку. «Ты что, серьезно?» — не поверил Виктор. «Действительно поедешь?» «Поеду», — спокойно сказала Анна. «Сына давно не видела. И внуков. А кто мне обед готовить будет?» Анна посмотрела на мужа. Взрослый мужчина, который не может сам себе разогреть еду. В холодильнике есть готовое. Разогреешь в микроволновке. «Вот это да!» — возмутился Виктор. 30 лет прожили, а она... Анна не стала дослушивать. Она вышла из дома и вызвала такси. В душе у нее была какая-то новая, незнакомая легкость. Дача Миши находилась в 40 километрах от города. Анна давно там не была. Виктор считал, что зачем тратить время на дорогу, когда можно дома отдохнуть. Но когда она увидела осенний лес, почувствовала запах листвы и услышала тишину, прерываемую только шорохом веток, поняла, как много потеряла за эти годы. «Мам!» Миша обнял ее на крыльце. «Как здорово, что приехала!» «Папа что, действительно не захотел?» «Ты же знаешь папу?» — улыбнулась Анна. «Знаю», — грустно кивнул сын. «Жаль. Здесь сейчас так красиво». Катя, невестка, встретила ее с радостью. «Анна Михайловна, наконец-то! А то мы вас с Виктором Петровичем уже 100 лет не видели. Ну, то есть, его понятно. Он город не любит покидать, а вы-то могли бы...» «Могла бы», — задумчиво согласилась Анна. «И буду, обязательно буду». Они гуляли по лесу, собирали красивые листья, жгли костер. Внуки, близнецы-пятилетки, носились между деревьями, смеялись, радовались жизни. Анна смотрела на них и вспоминала слова Алексея про то, что дети — это солнце в жизни. Вечером, когда дети уснули, они сидели на веранде с чаем. Было тихо и уютно. «Мам», — вдруг серьезно сказал Миша, — «можно с тобой, откровенно?» «Конечно, сынок». «Я давно хотел спросить, ты счастлива?» Анна замерла с чашкой в руках. «Что ты имеешь в виду?»
Ну, с папой. В жизни вообще. Просто ты какая-то... Не знаю, как объяснить. Словно угасшая. А раньше ты была другой. Более... живой. Анна почувствовала, как у нее защипало глаза. «Сынок, я...» «Мам, я не хочу тебя расстраивать. Просто... ты заслуживаешь большего. Ты такая добрая, отзывчивая, понимающая. А папа... он тебя не ценит». «Миша!» — воскликнула Катя. «Это же их отношения». «Нет, Катя, я должен сказать». Миша посмотрел на мать. «Мам, помнишь, какой ты была, когда мы были маленькими? Ты постоянно что-то придумывала, читала нам, водила в театры, музеи. Ты была такой творческой. А теперь...» Анна молчала. Да, она помнила ту себя. Молодую женщину, которая мечтала, планировала, радовалась мелочам. Куда она делась? «Папа всегда все критиковал», — продолжал Миша. «Твои идеи, твои планы. Помнишь, ты хотела курсы иностранного языка закончить?» «Он сказал, что это трата времени и денег», — тихо сказала Анна. «А рисовать ты хотела учиться. Тоже трата времени. А путешествовать мечтала. Лишние траты». Миша взял ее руку. «Мам, тебе 53 года. Это еще не возраст, чтобы ставить крест на своих мечтах». Они долго сидели молча, слушая шорох листвы. Анна думала о своей жизни, о том, что все эти годы она словно спала, жила не своей жизнью, а той, которую считал правильной Виктор. «А знаете, мама, — сказала Катя, — если бы вы решились на какие-то перемены, мы бы вас поддержали, и Лена тоже». «Какие перемены?» — удивилась Анна. «Любые, которые сделают вас счастливой». В ту ночь Анна долго лежала без сна в маленькой дачной комнатке. За окном шумел ветер, и она вдруг ясно поняла — что-то должно измениться. Не может быть так, чтобы остаток жизни прошел в той же серости, в том же непонимании. Она вспомнила Алексея, его добрые глаза, теплый голос, то, как он говорил о красоте мира. И вдруг подумала: а что, если мы еще встретимся? Домой Анна вернулась воскресным вечером, отдохнувшая и другая. Что-то в ней изменилось за эти 2 дня. Она словно вспомнила, кто она такая. Виктор встретил ее недовольно. Нагулялась. Дома бардак, есть нечего. «Извини», — сказала Анна и пошла готовить ужин. Но извинялась она уже по-другому. Не виновата, а просто из вежливости. И готовила тоже по-другому. Не суетясь, не оправдываясь, а спокойно, размеренно. За ужином она рассказывала о выходных. Представляешь, какой там воздух? И тишина такая. А листья? Я давно не видела такой красоты. «Красота?» — проворчал Виктор. «Лишь бы деньги на ветер бросать». Раньше Анна бы расстроилась от таких слов. Сейчас она просто посмотрела на мужа и подумала: как жаль, что ты не видишь красоты. «А Миша хорошо выглядит», — продолжила она. «И Катя такая молодец. Дом уютный сделали». «Только бы им не наделать долгов с этими своими затеями», — буркнул Виктор. «А внуки какие замечательные. Живые, веселые. Так интересно с ними разговаривать. Балованные, наверное. Все молодые родители детей балуют». Анна перестала рассказывать. Поняла? Бесполезно. Виктор не хотел слышать ничего хорошего. Ему нужно было во всем найти негатив. После ужина она пошла в свою комнату. Они с недавних пор спят в разных комнатах. Виктор начал громко храпеть. И достала старый блокнот. Когда-то она вела что-то вроде дневника,
но потом забросила. «Мне 53 года», — написала она. «Половина жизни прошла. А что я помню из этой половины? Стирку, уборку, готовку, недовольство мужа, его критику. А где же я? Где мои мечты, мои желания, моя жизнь?» Она писала долго, вспоминая все то, о чем давно не думала, о том, как хотела выучить французский язык, о том, как мечтала увидеть Париж, о том, как любила читать стихи и даже пыталась сочинять. «А что, если начать сначала?» — написала она. «Что, если вспомнить, кто я есть на самом деле?» Следующие недели прошли в каком-то странном раздвоении. Внешне все было как всегда — дом, быт, муж. Но внутри у Анны что-то кардинально изменилось. Она записалась на курсы французского языка. Виктор, конечно, был против. «В твоем возрасте языки учить. Да кому это нужно?» Но Анна впервые за много лет не стала спорить и оправдываться. Она просто сказала: «Мне нужно». На курсах она познакомилась с интересными людьми. Учительница, Мари, была родом из Франции и так увлеченно рассказывала о своей стране, о культуре, о языке, что Анна заслушивалась. «Мадам Анна», — сказала Мари после одного из уроков, — «вы очень быстро учитесь. У вас талант к языкам». Анна расцвела от похвалы. Когда в последний раз кто-то говорил, что у нее есть талант к чему-то? Она начала читать французские книги, слушать французскую музыку. Дома включала французские фильмы с субтитрами. «Что за бормотание?» — недовольно говорил Виктор. «Нормальных фильмов, что ли, нет?» Но Анна уже не выключала. Она поняла, имеет право на свои интересы. Также она записалась в библиотеку и взяла книги по искусству. Давняя мечта научиться рисовать вновь ожила в ней. Она купила краски и кисти, нашла уроки в интернете. Первые рисунки были неумелыми, но Анна чувствовала такую радость, водя кистью по бумаге. Словно часть ее души, долго спавшая, наконец проснулась. «Что это за мазня?» — спросил Виктор, увидев ее натюрморт с яблоками. «Это мое хобби», — спокойно ответила Анна. «В твоем возрасте хобби... Лучше бы дом в порядок привела». Анна посмотрела вокруг. Дом был в идеальном порядке. Всегда был. 30 лет она поддерживала его в идеальном порядке. А когда же она жила для себя? «Мам, ты какая-то другая стала», — сказала Лена, когда они встретились в кафе. «Не знаю, более живая, что ли?» Анна улыбнулась. «Я учу французский. И рисовать пробую». «Серьезно?» — обрадовалась Лена. «Как здорово! А папа как к этому относится?» Анна помолчала. «Не очень одобряет. А ты не обращай внимания. Мам, я так рада, что ты наконец занялась собой. Я давно переживала, что ты только домом живешь». «Леночка», — неожиданно для себя спросила Анна, — «а скажи честно, как ты видишь наши отношения с папой?» Лена смутилась. «Мам, это же ваше личное дело. Но все-таки, как дочь, как взрослый человек». Лена долго молчала, потом тихо сказала: «Мне всегда было жаль тебя. С детства. Папа такой категоричный. Все критикует, ничего не нравится. А ты всегда все терпела, оправдывалась. Мне казалось, что ты растворилась в нем. А теперь? Теперь ты как будто возвращаешься к себе. И это прекрасно». Они долго сидели, держась за руки. «Мам, если ты когда-нибудь решишь что-то кардинально изменить в своей жизни, знай, что я тебя поддержу. И Миша тоже. Что ты имеешь в виду?» «Я имею в виду, что ты имеешь право на счастье. На настоящее счастье». Вечером Анна шла домой пешком и думала о словах дочери, о том, что имеет право на счастье. А счастлива ли она? Честно? Нет. Уже очень давно нет. Прошло еще несколько недель.
Анна все больше погружалась в свои новые интересы, все меньше в домашний быт. Она перестала готовить сложные ужины каждый день, перестала гладить Виктору рубашки, он вполне мог отдавать их в химчистку. «Что с тобой происходит?» — спросил он как-то вечером. «Ты совсем от рук отбилась. Дом запустила, готовить перестала нормально». Анна посмотрела на него. «Я не запустила дом. Я просто перестала жить только домом. А чем еще надо жить? Семья, дом — это не главное?» «Главное, но не единственное». Виктор покачал головой. «Не понимаю тебя. 30 лет нормально жили, а тут на тебя что-то нашло. Нормально жили». Анна задумалась над этими словами. Для него это было нормально. А для нее? «Виктор», — сказала она, — «а скажи, ты меня любишь?» Он удивился. Что за глупый вопрос? «Конечно, люблю. Женились же, детей родили. А что ты во мне любишь?» Виктор растерялся. «Как это? Что?» «Ну, ты хорошая жена. Дом ведешь, готовишь. А меня как личность?» «Что значит как личность? Ты же жена моя». Анна поняла, что для Виктора она и правда не существует как отдельный человек со своими желаниями, мечтами, интересами. Она для него функция, жена, домохозяйка, часть быта. «А знаешь, — тихо сказала она, — недавно один человек назвал меня отзывчивой. Сказал, что со мной легко говорить». «Какой человек?» «Таксист. Я ехала к Лене». «Таксист!» — фыркнул Виктор. «Ну и что с того? Они всем пассажирам льстят, чтобы чаевые получить». Анна почувствовала боль в груди. Виктор даже не мог представить, что кто-то может искренне сказать ей что-то хорошее. «Может быть», — сказала она и пошла к себе в комнату. Той ночью она долго лежала без сна, думала о своей жизни, о том, что ей осталось жить. 20 лет? 30? Проведет ли она их также в непонимании, в ощущении, что она не нужна как человек? А что, если она попробует жить по-другому? Утром Анна проснулась с ясным пониманием. Она не может больше так жить. Что-то должно измениться. Она не планировала разговора с Виктором. Он случился сам собой, за завтраком. «Слушай», — сказал муж, намазывая масло на хлеб, — «может, хватит уже эти курсы? Деньги тратишь, время... Займись лучше домом». Что-то внутри Анны словно лопнуло. «Виктор», — тихо сказала она, — «мне кажется, нам нужно поговорить. Серьезно поговорить». «О чем?» «О нас. О нашей жизни. О том, что происходит». Виктор удивленно посмотрел на нее. «А что происходит?» «Все как всегда». «Вот именно. Все как всегда. А я больше не хочу как всегда». «Не понимаю». Анна встала, подошла к окну. На улице был солнечный день, люди шли по своим делам. Жили своими жизнями. «Виктор», — сказала она, не оборачиваясь, — «когда ты в последний раз говорил мне что-то хорошее?» «Что значит «хорошее»?» «Ну, что я тебе нравлюсь, что ты рад меня видеть, что тебе интересно со мной». Виктор помолчал. «Мы взрослые люди. Зачем эти нежности? А когда ты в последний раз интересовался моими мыслями, чувствами, планами... У тебя что, проблемы какие-то?» «Да», — повернулась к нему Анна. «Есть проблемы. Я чувствую себя невидимой. Для тебя я существую только когда готовлю, убираю, стираю. А когда хочу поделиться чем-то важным, ты не слушаешь. Когда пытаюсь заняться тем, что мне интересно, ты критикуешь». «Да что ты выдумываешь? Я никогда тебя не критиковал». «Виктор, ты критикуешь меня постоянно. И не только меня, всех вокруг. Соседей, детей наших, людей в магазине.
Ты не видишь в мире ничего хорошего. Я реалист. Нет, ты пессимист. И за 30 лет ты заразил этим пессимизмом меня. Я перестала радоваться жизни, мечтать, стремиться к чему-то. Я стала такой же серой, как ты хотел. Виктор встал, его лицо потемнело. Что значит «серый»? Что значит «как я хотел»? Ты не выносишь, когда кто-то радуется. Когда кто-то видит в жизни что-то хорошее. Тебе нужно все обесценить, раскритиковать, уничтожить. Анна, ты несешь какую-то чушь. Нет, Виктор. Впервые за 30 лет я говорю правду. Они стояли друг напротив друга, и Анна видела в глазах мужа растерянность. Он не понимал, что происходит. Для него все и правда было как всегда. «Так что ты хочешь?» — спросил он. «Я хочу жить, по-настоящему жить. Радоваться, мечтать, развиваться, а с тобой это невозможно». «То есть?» Анна глубоко вздохнула. «То есть, я думаю, нам стоит разойтись». Виктор уставился на нее, как на сумасшедшую. «Что? Ты что, с ума сошла? В нашем возрасте разводиться. А почему возраст должен мешать счастью? Какое счастье? Мы прожили 30 лет. Прожили. И что? Это значит, что нужно прожить еще 30 так же. Виктор сел на стул, потрясенный. Я не понимаю, что с тобой случилось. Ты была нормальной женой, а тут... Я и есть нормальная женщина. Просто я это поняла. Развод занял несколько месяцев. Виктор до последнего не верил, что Анна серьезна. Пытался уговаривать, потом злился, потом снова уговаривал. «Ты пожалеешь», — говорил он. «В твоем возрасте найти кого-то, останешься одна. Лучше быть одной, чем чувствовать себя одинокой в браке», — отвечала Анна. Дети, как и обещали, поддержали ее решение. «Мам», — сказал Миша, — «я давно ждал, когда ты наконец решишься. Ты заслуживаешь большего». Лена плакала. «Мне так жаль, что ты столько лет терпела. Но я рада, что ты наконец выбрала себя». Анна сняла небольшую квартиру в центре города. Впервые в жизни у нее было свое собственное пространство, которое она могла обустроить по своему вкусу. Она повесила на стены свои рисунки, расставила цветы, сделала уголок для рисования у окна, купила удобное кресло для чтения. Жизнь заиграла новыми красками. Анна записалась на курсы живописи, начала ходить в театр, в музеи, познакомилась с интересными людьми, такими же, как она, ищущими в жизни красоту и смысл. Но иногда, особенно по вечерам, ей становилось грустно. Не от одиночества. Она давно поняла разницу между одиночеством и уединением. Ей не хватало понимания, теплого голоса, доброго взгляда. Она часто вспоминала того таксиста, Алексея, его слова о том, что все в жизни не случайно. Может быть, их встреча действительно была знаком? Но город большой, и шансы встретить его снова были ничтожными. Прошло полгода после развода. Анна жила новой жизнью, но все еще привыкала к переменам. Иногда ей казалось, что она идет по краю пропасти. Так неустойчиво было ее новое состояние. В тот день она возвращалась с выставки. Автобус сломался, а до дома было далеко. Анна достала телефон, чтобы вызвать такси. «Доброе утро», — сказал знакомый голос, когда она села в машину. Анна подняла глаза и замерла. Алексей. Тот самый Алексей. «Анна Михайловна!» — радостно воскликнул он. «Вот эта встреча! Как дела? Как жизнь?» «Алексей», — прошептала она, — «не могу поверить». «А я вот поверил сразу.
— улыбнулся он. «Говорил же вам, все в жизни не случайно». Они ехали, и Анна чувствовала, как сердце бьется где-то в горле. Он изменился, похудел, в волосах появилась седина, но глаза остались такими же добрыми. «Как ваша жена?» — спросила она. Алексей помолчал. «Мы развелись. Полгода назад». «О, мне жаль». «А мне не жаль», — тихо сказал он. «Знаете, иногда люди так сильно отдаляются, что лучше идти каждому своей дорогой». Она нашла кого-то, кто разделяет ее взгляды на жизнь. А я понял, что хочу быть с тем, кто видит в мире красоту. Анна смотрела на него в зеркало заднего вида. А я тоже развелась. Правда? Да. И знаете, что странно? Именно после нашего разговора, полгода назад, я поняла, что не могу больше так жить. Алексей остановился на светофоре и обернулся. То есть я повлиял на ваше решение? Вы показали мне, что бывают другие люди. Те, кто умеет слушать, понимать, ценить. После разговора с вами я поняла, чего мне не хватало в жизни. А мне наш разговор тоже очень много дал. Вы такая светлая. После встречи с вами я понял, что не хочу больше жить в атмосфере вечного недовольства. Они доехали до дома Анны, но ни один из них не торопился прощаться. «Алексей», — тихо сказала она, — «а не хотели бы вы выпить кофе? Я теперь здесь живу». «Очень хотел бы», — улыбнулся он. Они сидели на маленькой кухне Анны, пили кофе и говорили. Говорили так, как будто знали друг друга годы. «Какая уютная квартира», — сказал Алексей, оглядывая комнату. «Чувствуется, что здесь живет творческий человек». «Вы думаете?» — обрадовалась Анна. «Я только недавно начала рисовать. В молодости мечтала, но муж не поддерживал? Говорил, что это трата времени». Алексей покачал головой. «Как можно называть тратой времени то, что приносит радость? Покажете свои работы». Анна робко достала папку с рисунками. Алексей рассматривал их внимательно, серьезно. «У вас талант», — сказал он наконец, — «и очень добрый взгляд на мир. Вот этот натюрморт, в нем столько света». Анна расцвела. Никто и никогда не говорил о ее рисунках с таким пониманием. «А вы?» — спросила она. «Чем увлекаетесь, кроме работы?» «Фотографией», — застенчиво признался Алексей. «Снимаю природу, людей, жена...» Бывшая жена считала это глупостью. Говорила, все эти закаты-рассветы уже миллион раз фотографировали. «А можно посмотреть?» Алексей достал телефон, показал фотографии. Анна ахнула. Они были прекрасными. Осенний лес, озеро на рассвете, старик на скамейке, дети на качелях. «Алексей, это же искусство!» — восхитилась она. «У вас невероятное чувство момента. Вы правда так думаете?» «Конечно. Посмотрите, как вы поймали выражение лица этого ребенка, а этот снимок с туманом над рекой». Они обсуждали творчество, жизнь, мечты. Алексей рассказал, что всегда хотел устроить выставку своих фотографий, но не решался. А почему не решались? Боялся, что скажут. Дилетант. Жена всегда... Он осекся. «Простите, не хочу постоянно о ней говорить». «Алексей», — серьезно сказала Анна, — «вы не дилетант. У вас настоящий талант. И вы обязательно должны устроить выставку». «Думаете?» «Уверена». Они просидели до вечера. Когда Алексей собрался уходить, Анна почувствовала странное сожаление. «Анна Михайловна», — сказал он у двери, — «а можно мне позвонить вам? Просто так, поговорить?»
«Конечно, можно», — улыбнулась она. «Я буду рада. А может, сходим куда-нибудь? В театр, в музей? Вместе всегда интереснее». «С удовольствием». Когда он ушел, Анна долго стояла у окна, глядя на вечерний город. В груди у нее что-то пело. Она чувствовала себя живой, по-настоящему живой, впервые за много лет. Следующие месяцы стали для Анны как прекрасный сон. Они с Алексеем встречались почти каждый день, ходили на выставки, в театры, просто гуляли по городу. Он показывал ей красивые места, которые знал. Она делилась впечатлениями от книг и фильмов. Они подолгу разговаривали о жизни, о творчестве, о том, что их волнует. Алексей умел слушать, по-настоящему слушать, не перебивая, не осуждая. А Анна впервые за годы чувствовала, что ее мысли кому-то интересны. «Знаете, — сказал он как-то, — с вами я чувствую себя самим собой. Не нужно притворяться, подстраиваться. Можно быть таким, какой есть». «А я с вами как будто проснулась», — призналась Анна. «Как будто 30 лет спала». Они поддерживали друг друга в творчестве. Анна записалась в художественную студию. Начала писать маслом. Алексей решился на выставку фотографий. Сначала в небольшой галерее, потом в городском культурном центре. «Смотрите, сколько людей!» — шептала Анна на открытии его выставки. «Как они внимательно рассматривают ваши работы!» «А все благодаря вам», — благодарно сказал Алексей. «Если бы не ваша поддержка, я бы никогда не решился». Постепенно они стали не просто встречаться, а жить вместе. Алексей переехал в квартиру Анны. Они обустраивали быт по-новому. Каждый имел свое пространство, свои интересы, но делились всем важным. По утрам Алексей готовил кофе и приносил Анне в постель. Вечерами они читали вместе, или он показывал отснятые за день фотографии. В выходные ездили за город, на дачу к детям, в небольшие путешествия. «Мам, ты так изменилась», — сказала Лена, когда они приехали в гости. «Ты светишься буквально». «Да, бабуля, ты такая веселая стала», — поддержала внучка. Дети приняли Алексея сразу и с радостью. Миша долго разговаривал с ним о фотографии, Катя хвалила его кулинарные таланты, а Лена потом сказала маме: «Наконец-то рядом с тобой мужчина, который тебя ценит». Прошел год с их второй встречи. Анна сидела на балконе с чашкой чая и рисовала утренний город. Алексей фотографировал ее за работой. «Не отвлекайся», — тихо сказал он. «Ты так красиво, когда творишь. Красиво. В 54 года». Анна улыбнулась. С Алексеем она и правда чувствовала себя красивой. «А помнишь нашу первую встречу?» — спросила она. «Как можно забыть? Ты была такая грустная тогда. Я сразу почувствовал, что тебе нелегко. А ты такой добрый. Я ехала к Лене и думала, что все люди равнодушные. А тут вдруг живой, отзывчивый человек. А я думал о жене, о том, что мы совсем не подходим друг другу, и вдруг встретил тебя, такую понимающую, такую светлую, и понял, что бывают люди, с которыми можно быть счастливым». Анна отложила кисть и подошла к нему. «Лёша, а ты не думаешь, что это действительно судьба?» «Думаю. Конечно, думаю. Знаешь, какая вероятность того, что мы бы встретились дважды в таком большом городе? 1 к миллиону. Но мы встретились. В тот момент, когда оба были готовы к переменам. Готовы отказаться от старой жизни ради новой», — добавила Анна. «Готовы поверить, что счастье возможно в любом возрасте». Они стояли, обнявшись, и смотрели на просыпающийся город. Где-то там, в одной из квартир, наверное, сидел Виктор со своим вечным недовольством.
Где-то жила бывшая жена Алексея со своим пессимизмом. Они выбрали свой путь. А они, Анна и Алексей, выбрали другой. Путь к себе, друг к другу, к радости жизни. «Ань», — сказал Алексей, — «а давай поженимся?» Анна удивленно посмотрела на него. «В нашем возрасте? А возраст — препятствие для любви?» «Нет», — улыбнулась она. «Давай». Свадьба была небольшой, уютной. Только дети, внуки, несколько близких друзей. Анна была в простом, но очень красивом платье. Алексей — в светлом костюме. Оба счастливые, светящиеся изнутри. «Мам», — шептала Лена, вытирая слезы, — «как же хорошо, что ты решилась на перемены». «Бабуля-невеста», — смеялась Соня, — «ты самая красивая». Внуки Алексея тоже были в восторге от новой бабушки, которая рисовала им картинки и рассказывала сказки. Вечером, когда гости разошлись, они сидели дома вдвоем. «Ань», — сказал Алексей, — «а знаешь, о чем я думаю? О том таксисте». «О каком таксисте?» «О том, который год назад подвез нас к нашему счастью. Ведь если бы в тот день автобус не сломался, если бы ты пошла пешком или поехала на другом автобусе, мы бы не встретились второй раз». «Верно», — задумалась Анна. «Сколько случайностей должно было совпасть?» «Или не случайностей», — улыбнулся Алексей, — «а закономерностей. Судьба привела нас друг к другу». Анна посмотрела на мужа. Да, теперь он был ее мужем. И подумала о длинном пути, который привел ее к этому моменту. 30 лет жизни, которые казались потерянными. Болезненное прозрение, трудное решение, страх одиночества. И вдруг счастье. Настоящее, полное, взрослое счастье. «Алексей», — сказала она, — «а что, если бы мы встретились 30 лет назад? Были бы счастливы?» «Не знаю», — честно ответил он. «Тогда мы были другими. Может быть, не поняли бы друг друга, а может, не были бы готовы к таким отношениям. Значит, все действительно происходит в свое время. Значит, наше время пришло именно сейчас. За окном горели огни ночного города. Где-то там ездили такси, в которых встречались люди. Кто-то находил свою судьбу, кто-то просто добирался домой. Но для Анны и Алексея то утреннее такси стало волшебной каретой, которая привезла их к счастью. «Знаешь, что я поняла?» — сказала Анна, устраиваясь поудобнее в кресле рядом с мужем. «Никогда не поздно начать жить заново, никогда не поздно поверить в себя, и никогда не поздно встретить человека, с которым хочется идти по жизни», — добавил Алексей. «А еще я поняла, что иногда нужно потерять себя, чтобы найти. Я потеряла себя в том браке, но благодаря этому поняла, кто я на самом деле. А я понял, что счастье — это когда рядом человек, который видит мир твоими глазами», — сказал Алексей, «который радуется твоим радостям и понимает твои печали». Они сидели в тишине, держась за руки. Два человека, которые почти полвека жизни искали себя и друг друга. И нашли. В самый обычный октябрьский день, в самом обычном такси. «Лёша», — тихо спросила Анна, — «а ты веришь в чудеса?» «Теперь верю», — улыбнулся он. «Мы с тобой и есть чудо». А где-то в городе ехало такси с новыми пассажирами. И водитель, может быть, говорил кому-то добрые слова. И кто-то, возможно, впервые за много лет чувствовал, что не одинок в этом мире, потому что чудеса случаются, особенно когда мы готовы их увидеть. История о том, что любовь может прийти в любом возрасте, что никогда не поздно изменить свою жизнь, и что иногда судьба приходит к нам в самом неожиданном облике, даже в облике таксиста в обычный осенний день. Уважаемые зрители, пожалуйста, поддержите нас лайком, подпишитесь на канал и оставьте комментарий.
Будет очень приятно, если вы напишите, из какого города или страны вы нас смотрите.